biz bugün burada yığılmıştık. Çünkü Azerbaycan endokrinoloji, diabetoloji ve terapistik təlimat asosiasiyası Azerbaycan Diabet Cəmiyyəti ilə birgə və AMI Almanya kampaniyasının birgə fikirləşiblər ki, biz burada keçirdik həkimlər üçün trening. Siz bilirsiniz ki, indi bizim Azərbaycan hökumətimiz, dövlətimiz alıb 90 bomba uşaqlar. Bomba terapiyası bu ən yüksək səviyyədə olan insulin terapiyası. Və uşaqlara bombaları paylayıcı ilə pulsuz, uşaqlara pulsuz paylayıcı ilə o materiallar ki, hansılar lazımdır ki, bomba işləsin bir il ərzində, uşaqlara pulsuz paylayıcı ilə glukometrları və hər uşağa 25 tur test çubuq pulsuz paylayıcı ilə hər kutuda 50 test. Nə üçün bu qədər? Çünki bütün dünyada sayılır ki, bu qədər testlər lazımdır ki, il ərzində birinci tip şəkərli diabet insan, uşaq da, böyük də normal nəzarət apara bilsin, öz şəkərini idarə eləyə bilsin. Və mənə elə gəlir ki, o ki, bizim hökumətimiz belə bir situasiyanı yaradıb, bu, böyük bir köməkdir bizim uşaqlarımıza. Əgər uşaqların şəkərli diabeti kontrolün altında olsa, bu, o deməkdir ki, onlarda fəsad olmayacaq və bu kömək edəcək ki, bu insanlar sərbəst yaşasınlar, sərbəst işləsinlər və öz ölkəyə kömək edəsinlər. İndi siz bilirsiniz, yəqin ki, Səhiyyə Nazirliyi Respublika Endokrinoloji Mərkəzində keçirdir pompa üzrə treningi, keçirdir bir neçə həkim üçün. Hansılar sonra pompalarla məşğul olacaqlar. Amma pompa çox maraqlı bir metoddur və onu hər endokrinolog prinsipial bilməlidir. Nədir? Haçan pompanı qoymaq məsləhətdir, haçan məsləhət deyil. Pompanın yaxşı tərəfləri nədir? Zəif tərəfləri nə ola bilər və s. Və mənə çox həkim müraciət edib ki, biz də istəyirik ki, bilək ki, bu pompa nədir, onu necə istifadə eləmək olar. Ona görə Azərbaycan Endokrinoloji, Diabetoloji, Terapeutik Təlimat Asosiasiyası və Azərbaycan Diabet Cəmiyyəti, cəmiyyətinin sədri Muminat xanımdır, buradadır, sədr müavini Akif müəllimdir, buradadır və başqa cəmiyyətin üzvləri buradadırlar. Deməli, biz danışdıq və AMI kampaniya yaradıb bu treningi. Treningi kim keçirdəcək? Çox tanınmış həkimlər, hansılar uzun müddət pompa ilə məşğuldurlar. İcazımızlə mən keçim rus dilinə, çünki bizim birinci lektorumuz o Rusiyadəndir. Və o da başa düşsün. Значит, тренинг будет проводиться, значит, доктором Иваном Кузнецовым, прошу любить и жаловать. Он недавно был в Баку на ESD, да? На ESD тренинге, который мы проводили. И вот сегодня он здесь, у него громадный опыт работы с помпами. И сегодня он поделится с вами этим опытом. Тренинг будет состоять из двух дней. Второй день – это 18 число, понедельник. 18 числа на тренинге будет госпожа доктор Аустенат. Это человек, который тоже очень много занимался помпами, имеет публикации, поэтому человек, который длительное время имел частную клинику в Берлине, одну из лучших клиник в Европе вообще в области сахарного диабета, и некоторые наши больные, кстати, были в этой клинике, и блестящие отзывы об этой клинике.
Итак, коллеги, как вы все знаете, мы с вами в повседневной практике используем терапию при подходе к терапии сахарного диабета шприц-ручки. Это является основой на текущий момент терапии сахарного диабета, и, соответственно, любой пациент, который попадает к нам на прием, он получает рекомендации по введению инсулина с помощью специальных устройств. Соответственно, мы используем специальные дозаторы, которые на текущий момент являются, то есть стали прорывом по сравнению с инсулинными шприцами, и позволяют нам дозировать инсулин и, соответственно, помочь пациенту вводить этот инсулин в зависимости от того, когда происходит прием пищи, и, соответственно, создавать определенный фоновый или базальный уровень инсулина, который непосредственно находится в его организме. Вся наша стратегия лечения сахарного диабета, она направлена на то, чтобы сымитировать физиологическую секрецию инсулина, которая существует в нашем организме. Соответственно, как мы знаем, у нас есть определенный фоновый или базальный уровень инсулина, который необходим. Все это вы знаете. И, соответственно, есть так называемые пики или подъемы секреции инсулина, которые привязаны к приему пищи. Собственно говоря, вся инсулинотерапия, которую мы строим непосредственно для конкретного пациента, именно основана на имитации физиологической секреции инсулина. Те инсулины, которые мы используем в практике, то есть либо это человеческий инсулин, либо это аналоговые инсулины, они имеют определенные особенности. То есть мы их разделяем на две группы, то есть инсулины длительного действия, инсулины короткого или ультракороткого действия. Смысл этих инсулинов заключается в том, что вводя определенный инсулин, он имеет определенную скорость поступления в кровоток. Соответственно, инсулины средней продолжительности действия или длительного действия имеют определенные компоненты, которые задерживают поступление инсулина из места инъекции в системный кровоток. Таким образом, это позволяет создать определенный фон для того, чтобы строить дальнейшую терапию. Соответственно, следующая группа инсулинов, которые мы используем, это инсулины либо ультракороткого или короткого действия. Соответственно, эти инсулины не имеют такой тенденции задержки в месте инъекции, и после того, как они поступают в подкожно-жировую клетчатку, они поступают в системный кровоток и создают определенный пик, да, который нам позволяет сделать то, что касается снижения уровня глюкозы в постпрандиальном периоде. То есть этот инсулин непосредственно действует на печень, да, блокирует глюконеогенез, и, соответственно, глюкоза, поступая в органы, которые занимаются депонированием или хранением глюкозы, превращается в гликоген, глюкоза превращается в гликоген, и, соответственно, за счет этого эффекта происходит снижение уровня глюкозы. Собственно говоря, когда мы начинаем вообще заниматься построением лечения сахарного диабета и вообще подхода к тому, что называется инсулинотерапией, мы должны, в общем-то, поставить какие-то для себя цели. То есть никогда нельзя, подойдя к пациенту, сказать, что вот мы хотим вам назначить инсулин по жизненным показаниям, не приведя вот эту схему в какую-то логическую цепочку. То есть, по сути дела, мы должны дать опорные точки этому пациенту, да, который страдает сахарным диабетом, для того, чтобы этот пациент знал, на чем он будет базировать или в чем будут его опоры в плане вот этого лечения. То есть никогда нельзя сказать, что вот инсулин, диабет, хорошо. А дальше возникает вопрос, что с этим инсулином ему делать. Поэтому, когда вы впоследствии и, в общем-то, в своей практике даете рекомендации, эти рекомендации, они имеют достаточно предметный характер. То есть они имеют отношение к конкретному пациенту и имеют определенный набор, который вот мы сейчас с вами озвучим. Естественно, это целевые значения. То есть когда к вам приходит пациент, вы говорите о том, что вы должны определенную цель достигать. То есть без этого, получается, мы, собственно говоря, с пациентом общаться не можем. То есть зачем ему эта цель? Собственно говоря, может быть, сахар не болит, да? Сахар 10, 8, 12, собственно говоря, пациент, наверное, не почувствует. То есть целевые значения, которые мы используем, они имеют отношение, конечно, к поздним осложнениям сахарного диабета. То есть то, что касается ретинопатии, нефропатии, нейропатии и, соответственно, тех
катастроф, которые могут произойти с этим пациентом. Второе, то, что касается рекомендаций, соответственно, на чем основывается, собственно говоря, стратегия построения общения ваша с пациентом, это углеводный коэффициент. То есть смысл в том, что, конечно, мы пациента обязываем считать углеводы. То есть то, что касается еды, он должен понимать, что тот объем пищи, который он съедает, он должен быть как-то сформирован и понятен ему. То есть сколько он съел, когда он съел, кратность приема, объем пищи и так далее. Единственное, что после того, как он съедает определенный объем пищи, то есть он должен уколоть какое-то количество инсулина. И для каждого пациента вот это количество инсулина является индивидуальным показателем. То есть нельзя сказать, что пациенту мы назначаем дозу инсулина, условно там 6 единиц там, короткого инсулина или ультракороткого инсулина. И для каждого пациента эта доза будет адекватна. То есть это неправильно. Да? То есть, грубо говоря, то есть для каждого пациента есть свой какой-то коэффициент. Соответственно, в рекомендациях, которые вы пишете, мы говорим о том, что в утренние часы ему нужно вводить столько-то единиц на определенное количество углеводов, в дневные часы столько-то, и, соответственно, вечерние часы столько-то. То есть это называется соотношение или эквивалент соотношения того, что имеет данный пациент. Следующий компонент, то, что вы имеете в рекомендациях, это коэффициент чувствительности. То есть чувствительность к инсулину тоже у каждого разная. Она рассчитывается в зависимости от массы тела, в зависимости от дозы инсулина, которую получает пациент за сутки. И, соответственно, этот коэффициент определяет то, насколько одна единица инсулина снижает уровень глюкозы без углеводной нагрузки. И, соответственно, последним компонентом или последним вопросом, который вы, собственно говоря, прописываете в своих рекомендациях, является доза или распределение базального инсулина. А как мы знаем, что, в общем-то, в вашей практике мы используем инсулин либо средней продолжительности действия, либо инсулин продленного действия, то есть длительного действия, то есть это левимир или дотемир. Соответственно, возникает вопрос в том, что они после введения или вместо инъекции имеют заданную скорость поступления в организм. То есть тот же самый гуаргин, который вы используете после того, как мы его ввели в подкожно-жировую клетчатку, имеет определенную скорость распределения, равномерного распределения в течение 24 часов. Дотемир, да, как вы знаете, может использоваться как в виде одной инъекции, как в виде двух инъекций в лечении, но примерно он тоже имеет плановое распределение, соответственно, вот данный компонент терапии он является беспиковым. То есть, грубо говоря, то есть вы создаете ровный фон, на котором впоследствии строите терапию с помощью инсулина либо короткого, либо ультракороткого действия. Смысл всего сказанного заключается в том, что мы имеем при терапии с помощью шприц-ручек ряд ограничений. Я хочу обратить ваше внимание на определенную схему идентификации инсулинотерапии. Она достаточно лабильна. Соответственно, рядом с ней мы имеем определенную, так скажем, картинку, связанную с тем, как мы набираем инсулин и как мы инсулин вводим. К сожалению, шприц-ручки не позволяют нам создать определенную лабильность за счет определенных технических сложностей. Шаг превращения дозы, которую мы имеем в шприц-ручке, составляет 1 единица. Соответственно, грубо говоря, когда мы хотим пациенту создать какую-то лабильную и подходящую для него схему инсулинотерапии, мы автоматически сталкиваемся с техническими сложностями. То есть ручка – это замечательная, шприц-ручка – замечательное устройство для введения инсулина, но обладающее рядом ограничений в плане построения той терапии, которую мы хотим этому пациенту дать. Соответственно, шаг 1 единица, к сожалению, на текущий момент, с учетом разницы чувствительности, разницы углеводных коэффициентов, не вполне подходящая бывает для того пациента, которого мы с вами лечим или которого ведем. В помпе, если мы говорим о помпе вообще, то есть используется инсулин только ультракороткого или короткого действия. Соответственно, шаг приращения дозы, как базальной, так и полюсной, составляет 1/10. То есть
при сравнении с теми устройствами, которые мы используем для лечения сахарного диабета в повседневной практике, помпа у нас встает как точное устройство введения инсулина. То есть шприц-ручка – это превращение дозы 1 единица, помпа – превращение дозы 0,1 единицы. То есть точность введения инсулина достаточно велика. Соответственно, используя определенные точные дозаторы, как и в превращении базального профиля, так и в превращении бодисной дозы, мы можем получить более прогнозируемый и более точный эффект в плане контроля за уровнем глюкозы.